Громадське телебачення Запоріжжя і село Ві. Ми продовжуємо подорожувати селами Запорізької області і сьогодні прямуємо в місце незвичайне цього села. Фактично навіть немає на мапі відомо лише, що це острів, і він знаходиться за 30 кілометрів від Запоріжжя по воді. на русло Днепра, на старое русло Днепра и будем продвигаться старому месту, где жили еще, скажем, наши деды, прадеды. Это Высогорское охотничье хозяйство, которое было организовано еще очень давно, там 60-х, даже по-моему 50-х годах, это более, можно сказать, старожилы этого острова. Там, вот. Ну, а вы как бы, посмотрите быт людей. То есть сейчас мы находимся как бы, на острове Хортица. Здесь как бы вообще двигаться, если даже передвижение на лодках, надо ехать либо на тихом ходу, либо на веслах, как бы, ну, для того, чтобы как бы не спугнуть эту природу, этот такой тонкий мир, как я считаю, между человеками, животными птицами он очень такой тонкий. Поэтому, как я считаю. Да, это здесь э, очень много всяких птиц, рыб растений. Да, места очень красивые, да, на самом деле они кажутся на первый взгляд, что они не тронуты. Они тронуты. Ну, в первую очередь они тронуты градообразующими предприятиями. Понятное дело, что в первую очередь здесь строились заводы, фабрики, потом начинался как бы сам город, рос, разрастался. Но ну, как бы я считаю, что при нынешних технологиях, при нынешнем как бы наука как шла вперед, можно ставить те же самые какие-то там фильтра, как-то аккуратнее как бы, с природе подходить.

а сколько тут вообще мешка людей вот на этом острове? Что это за люди? Ну, в общем-то, это все члены ООР. Когда-то это общество, украинское общество охотников и рыбаков было. Потом оно, как, ну, вот, как, как и все у нас, немножко в упадок пошло. Поэтому так остались идейные, как говорится, или те, что здесь выросли. Здесь уже, я так считаю, что, наверное, я так помню, так четыре поколения здесь людей выросло уже. Раньше было много людей, дружно было, в общем, как-то, а сейчас вот там не туда, это, ну, видите, как мало людей приезжает. Вот каждый старается, вот где них территория какая-то определенная, выбирает, подметаем, там, убираем листья, все такое, так и дальше там люди. Ну, а прибились вот так они, как когда-то начиналось с палаточки, все, ну, а потом цивилизация, которая все это стало. Чому зараз от не так, як раніше було? Чому менше людей? Чому якось все це, тобто до міста, тільки, да? люди то, молодь туди? Тільки із-за стоїмості бензину. Тому що зараз от з міста приїхати, от у мене причал напроти Олімпії внизу був, я туди приїжджав, сюди. Мені на виходному з'їздити, якщо там не кататися на лыжах, грубо говоря, так от по місто, там на рибалку, за водою з'їздити, магазин тут з'їздити, каністра бензина. Зараз це 400 гривень. остров. Территория омываемая водой со всех сторон. 99 квадратных километров. 33 километра протяженностью. Она идет от лыбковых ям и заканчивается за беленькой, туда где червоные заборы. Территория заканчивается. 33 километра. Ну и ширина 3. Ну это так условно. Всего 99 квадратных километров. Тут есть люди, которые живут постоянно? Есть. Вот был только что дядя Толя. Не знаю, фамилию забыл Он для меня Дидя Толя Был дедя Толя и останется дедя Толя Он здесь живет постоянно Это люди, которые очень любят природу Которые любят ее с детства Которые ее как бы Ну как, хотят восстанавливать То есть хотят ее как бы Сохранить как бы В какой-то там степени для потомков Ну какими, своими силами Какой-то Да, Лысая гора. Но она же не просто Лыса. Не просто такое название. Название это идет издавна, как бы, преданием. Эта гора несет какие-то свои там, магические свойства, имеет. И собираются, особенно на Ивана Купала, собираются очень много людей, в частности молодежи. Приезжают люди ну, из других, скажем, уголков постсоветского пространства. Вот. Ну, говорят, что какие-то там совершают какие-то магические обряды. Там, как бы, вот, девушка, если познакомиться с парнем у костра, на этом месте вот, ночь, как бы, вот у них как бы, получается брак и все остальное. Думаю, улица тут высохнет? Конечно, да. Сколько будинки в Мы первые, и второй а сколько в вот целом? Э, ну, точную цифру может сказать наш егерь, э, вот, Толя. Э, сколько точно? Он, ну, у него все эти данные. Десяток, да. Да, да. конечно, да. Все люди очень веселые, такие добродушные, колоритные. То есть все хотят как бы... Основная цель у всех людей – это восстановление природы, животного всего мира, фауны, рыбы. То есть для потомка. Ну, можно сказать, что этот остров и есть среди этих людей, энтузиастов? Конечно, конечно, да. Конечно, да. А да. Они почали, с чего началось? С чего началось? Ну, как-то как здесь есть люди, которые жили издавна, которые заехали сюда, может, один раз. Один раз заехали, понравилось и остались. И так здесь как бы создавались здесь, как говорится, и семьи, и люди знакомились уже, и говорится и дети внуки то есть здесь как вот повелось что здесь такое место энергетическое, такое положительное для людей хатка довоенная то есть здесь вот жила бабушка царство небесное вот как по ее рассказам ну никто не может проверить и скажем или опровергнуть или подтвердить факт она говорит что еще будет здоров, правда значит максим горький еще в гости к ней приезжал. парке, но «Труд» Пошел на пенсию, вот уже 10 лет, как я здесь. А здесь я наслаждаюсь, здесь свежий воздух, природа, что тут еще, общение с рыбками, птицами тут со всеми, вот и вся любовь. А кажется, что тут такая целющая территория, что если что-то болит, когда приезжаешь сюда, оно перестает болеть. Ну, и, и это правильно тоже И это правильно Потому что раз свежий воздух, природа И эти болячки не так уже Это пристают А приедешь в город, там вот она коптит, надымит И дышать нечем И, и, и тут болит, и там болит И везде болит, и никто не наливает Ой, мы гладили, вот так как вас Вот там В прошлом году, позапрошлом году, Эти кабанчики прям подходят, они, ну, правда, их подкармливали. И они с, с этикеточкой. Возле тебя прям крутятся и хоть бы тебе хны. Хм... Они не кусаются, они не бросаются, ничего просто. Вот это их забота покушать. И вот это они жуют, жуют, там копают там, кукурузку там, или пшеничку, или еще что-нибудь. И даже не трогают. Но это молоденькие кабанчики, молоденькие. А большие, конечно, большим кабанам уже не подойдешь. И рыбка, и тарань, и густырка, и, и сомик, и толстолоб, ну толстолоб по а зимой. Вот. Ну все, и бычки, и все, все, все. Вся мелочь. Нет, в этом году и в прошлом году что-то как бы, я не знаю, что случилось, что вообще поклевка никудышная. Вообще, конечно, красота. Вот, да. вот сверху, вот одна удочка, та, что на мальках. на парышек на хлеб только вот так если попадется не кричи на все силу хорошо тихонечко я буду командовать не отпускай тащить ты будешь тащить тихо тихо Было не так. Надо раз рыбу вытянула, надо ей быстро хватать. здесь улиц нет как бы друг другу все люди говорят вот там через совяное там через партизанку пойдешь на совяном направо там названия тут такие совяное ну совяне по-украински там сердюки Левкови ямы партизанка протока мирошник там ну, много много таких названий которые как бы издавно люди как бы ну они и в карте есть как бы в топографической город был намного меньше людей было меньше все люди в плавневую зону. Ну, как люди думали так, ну, день, два, три, там немцы уйдут, война закончится, как в принципе и в Белоруссии так само люди И люди переместились все в плавни. Ну, прошел день, неделя, месяц, и что люди кушали. Вот это вот я показываю, это называется водяной орех. В народе называется пчелы. И вот люди перетирали, делали из него муку и пекли хлеб. Вот это вот растение помогло многим людям здесь выжить. И сами садят, какие-то деревья там прибираются, как говорится, там смотрят, чтобы не было возгораний, там каких-то там э, травы, камышей, чтобы ну, как бы все, кто как может, те как бы участвуют. В основном здесь люди, которые просто любят природу. Просто как бы, да. Сюда городского жителя, которому нет горячей ванной, телевизора там, с большой диагонали, сюда его очень сложно заманить. А если заманил, они, как правило, два часа и текают. так и живем. Потом достал и так помыл.